Культурный фонд «Моя Москва», парламентский центр «Комплексная безопасность Отечества» и международное экологическое движение «Терра Вива» реализуют патриотический экспедиционный проект, направленный на укрепление единства российской нации и главного символа России – ее флага. Группа побывала в селе Аймикон. Подробнее в следующем материале. 29 марта в Новгороде стартовала эколого-просветительская экспедиция «Третий полюс Земли. Полюс холода». Путь из Новгорода через Читу и Якутск до Аймикона преодолели за 9 дней. В этом уникальном пробеге приняли участие 12 мужественных россиян на 3 машинах «Соболь» Горьковского автозавода Нижнего Новгорода. В селе Аймикон путешественников ждала насыщенная программа. Встречи со школьниками, церемонии вручения сертификатов о пребывании на полюсе холода, концерт. Все население с нетерпением ждали воздушный шар. С целью воссоединения с Крымом, непосредственно, чтобы флаг России, Крыма и Севастополя и Петропавловск-Камчатского, как города побратима с Севастополем, непосредственно пролетели над всей землей, где это с целью патриотического воспитания, духовного воспитания и с целью объединения наций и народов непосредственно на нашей земле российской. Почетную миссию поднятия флагов над полюсом холода поручили известному воздухоплавателю, путешественнику Валентину Ефремову. Мы должны жить мирно и в полном единстве. Поэтому мы посвятили именно этот перелет сегодня на полет на воздушном шаре именно для того, чтобы все люди Земли жили в единстве. До позднего вечера не расходился народ. Каждый хотел проверить себя и посмотреть из корзины воздушного шара на свое село. Павел Ковин, Анна Галузо, Светлана Поцелуева, НВК «Саха», Усть-Нера.